расскажу я вам историю. Сейчас луна, видите, светит, костерок горит, абхальский огонек. Историю полнолуния одного. Начну с похода. Был у меня поход с девушкой по горам, по крымским, и вот приехал я домой. С утра приехал я из Крыма, вернулся я домой, и потом чего-то у меня в поезде произошло, там, короче, что-то случилось, что мне надо было вернуться сюда. И я взял билет, приехал с утра домой, взял билет снова же через час или через полтора на Крым. Границы еще были открытые все, чудесные времена. То есть я вечером сел отсюда, утром приехал, потом на поезд с утра поел дома быстренько, супешника, все бросил, взял пакет, там грушу кинул, фотоаппарат, правда, забыл. И сразу же сюда, потом доехал до Солнечногорска на море, в место, где мне надо было быть. Приехал, отметился, посмотрел, там с чуваком одним поздоровался, он там что-то там местный хотел денег взять за стоянку. Я так раз, да, и ушел в горы. Где-то часов 5 я ушел по дороге на Генеральское. Шел я пешком, и по дороге мне встретился, увидел змею по дороге. Машина, короче, переехала ее. И она была свеженькая такая, что-то хотел взять, но потом передумал, не срослось как-то, но надо было взять. У меня в сумке была груша, там персики было, еще какая-то там жратва там на перекус. Было, что у меня было еще там? Из одежды накидка от дождя. Такая летняя была форма одежды. Была жара, лето где-то, август, наверное, август. Вроде бы и не холодно, жарко, но на горе все-таки прохладно. Еще ехал сюда, у меня был этот пакет с грушей. И, короче, еду я в Симферополь, Москва, был поезд такой интересный. Заходят ко мне, и ходят такие КГБ-ВДшники, как я их называю, и проверяют всех пассажиров, так смотрят подозрительно, кто, куда, чего едет, как. А я в плацкарте еду с грязными ногами, потому что только с гор вернулся и сразу же в горы. Что у меня из одежды? Ничего, и этот пакет у меня с грушей. Еще какая-то фигня там, короче. Еда на пожрать, перекусить просто так, там сухарики, не знаю, короче, что было. Но груша, я помню, точно была. И вот я еду, они так раз подозрительно на меня посмотрели. Опа, и зацепили, говорит, куда едем? Говорю, в горы еду. Куда, говорю, в горы еду. Говорит, а что в сумке? Говорю, груша в сумке. Они так сумку открывают, говорят, вот, смотрят подозрительно. Паспорт, там документы. Я достаю паспорт, а в паспорте у меня было, там баксов, наверное, 200 и куча денег. Еще гривны были, короче, куча была, или 800, или много денег было для того времени. Посмотрели так подозрительно, вроде бы все документы нормальные, ничего такого подозрительного. Перезвонили куда-то, узнали, где-то ничего, все нормально, проехали, грушу, это, говорит, что это доставай, говорит, посмотрите, груша, говорю, еще что-то грушу достали, и я поехал дальше. Это был один прикол. Потом вот я иду по дороге, змею эту не взял, а надо было взять. И по дороге посредине меня подвозит этот пират такой Карибского моря, едет, костюмированный в УАЗике, такой, опача, пират Карибского моря, помните этот Джек Воробей, Воробей, говорит, садись, говорит, Воробей, подъедем, говорит, давай, говорю, поехали. И я до Генеральского, он меня подвез на этом УАЗике, по-карибски, так, опача, и я с этой грушкой иду, и вот, кстати, луна вышла такая же, вот как круглая, яркая, чудесная, и фонарик у меня, и фонарик еще был, но фонариком я не пользовался, честно говоря, вот шел где-то по этой реке, по Лузене, через Джурджур, там по партизанским тропкам, через эти кордоны все обходил, чтобы лишний раз не платить там
не злить собак. Шел я по этой реке лунной, чудесно, без фонарика, вообще классно. Шел и смотрю, иду вот на это место, слышу, играет что-то, музыка играет. А, вот это, думаю, что же это играет? Тут журчит ручей, барабаны стучат там. А это тут мои товарищи Юра и Люда сидят. И играет Юра на флейте, а тут два чувака на барабанах, тамбуринах, у них какая-то это там тибетская чаша это, и они тут наяривают, короче, на флейте Юра, а они тут наяривают на тамбурине на этом. И смотрю, у них что-то тут чаек еле-еле теплится, а к чайку нифига нету. Я там успел персиков купить где-то там в Солнечногорске, ну не помню, что-то, короче, винограда. Вот я им персиков, винограда тут насыпал чуть-чуть, не помню, что-то у меня еще было там, поделился. А вот змея бы не помешала бы, сварить бы суп из змеи бы, вообще бы пошел бы на ура. То есть они голодают, сидят, эти чуваки, которые на тамбурине пришли, их объели, я так посмотрел, подумал. Ну, короче, со жратвой у них как-то не ахти. Ну, если бы я знал, я больше, конечно, взял. Но я так шел случайно и увидел тут друзей на нашем месте чудесном. Они тут тамбурили, играли, и я где-то часов в 11 сюда дошел, посидел у них чайку вместе, мы тут пейнули чуть-чуть, и пошел я на Демерджи. А на Демерджи я дошел где-то, наверное, к 12 к часу. Но там, конечно, холодрыга настигла меня. Дождик прошел, там тучка была такая дождевая. Луна, как обычно, светит такая. И вот я в этих тучках ходил. Накидка у меня была. Из одежды вот были такие летние полутруселя, сандали. Ну, в сандалиях-то пофиг, а вот, конечно, сверху была рубашечка такая слабенькая, и я одел эту накидку, и было не жарко. Я сидел где-то на пригорке, в ложбинке там туман спускался, и там прохладно было. А на пригорочке сел, там зайцы бегали, и антилопы рядом тоже скакали. И вот я между антилопами и зайцами этими сел, так покемарил чуть-чуть, так сидишь в этой накидочке, она согревает чуть-чуть, хорошо, так лепота. То есть спать сильно не пришлось, потому что холодрыга наверху. Хоть и июнь или август, не помню. Ну, где-то было, да, в июне, кстати, да, в июне, наверное, в конце августа, в начале. Что-то такое было. Погода вроде бы жара, внизу жарит, парит, а вверху, как всегда, на Демерджи. А утро было вообще сказочное. Солнце такое большое всходило. Луна заходила, луна с той стороны уходит, а солнце восходило где-то, блин, очень большое. Вот фотоаппарата не было, оно прямо огромное из-за горы. Это тут перспектива, как преломление Земля, как через призму искажение вот это вот воздушной массы, они преломляют, и солнце восходило огромное, такое большое, солнечный восход. Я его встречал на пригорке Демерджи, без фотоаппарата, просто зрелищный. Было чудесное, туманчик, эти антилопы бегают рядом где-то вокруг. И я вот на Демерджи походил в этом тумане, там виноградинка у меня была, пощипал изюма с виноградом, и спустился вниз в Перевальное, и дальше поехал снова домой. Так что такое лунное приключение у меня было, чудесно сказочное. Вот по луне можно идти вообще без фонаря. Еще одно было лунное, но это как-нибудь в следующий раз. Я просто сейчас вот каминно-лунное, этот вид, луна прямо выходит из-за веточек, она полна, луна полна, и камин просто согревает. Вообще теплота, лунная теплота. Правда, вокруг январь и холодина, морозец и снежок тут, если видно, где-то там отсвечивает пейзаж. Но фонарь не буду включать уже. Видео лунное, у нас костер и рассказ чудесный лунный. Так что привет друзьям, которые были со мной в Луне. И всем, которые меня видят и знают, привет. Жаркий, хабхальский, вот огонек горит, чудесный камин греет. Огонек просто жарит
уже который час. В этот раз камин удался. И прямо можно жариться. Вот видите, как жарко, жарко, очень жарко, очень, прямо очень жарит. Камин очень жаркий, яркий. И лунный, лунный, сказочный вечер. Всем лунный привет.